Всем физкульт-привет, с вами Зиверт, и специально для Гламур сейчас я отвечу на самые популярные вопросы из интернета, которые интересуют моих слушателей. Поехали! Зиверт – это человек, обычный человек, который поет песни, который любит музыку, который пишет музыку и который максимально позитивно настроен по жизни. Человеческих детенышей, но у Зиверт есть пушистый ребенок по имени Мунишка, это моя собака. У Зиверт есть свои волосы, вот там вот полотенце, но для своих сценических образов я иногда покупаю чужие волосы. Продюсер Зиверт Богдан Леонович и Ирана Кабаля, это мой продюсер с лейбла Первого музыкального. У меня есть татуировки, их пока что 9. Зиверт, значит, если забить Зиверт в Википедии, то вы увидите там, что Зиверт – это единица измерения радиации. А вообще Зиверт – это моя фамилия. Зиверт слушает очень много всего. Зиверт – настоящий меломан. Но в основном я слушаю зарубежную музыку, я еще люблю Майкла Джексона, Уинни Хьюстон, Стинга. Я также очень люблю и русскую музыку периода 90-х годов. Песни мы пишем вместе с моей маленькой уютной командой, моей музыкальной семьей. Это я, Богдан Леонович, это наш аранжировщик. И в Аркадии Александров, Кирилл Гуд, который нам помогает с мелодиями. Вот такая маленькая музыкальная компания. То, что я про себя знаю, у меня есть украинские корни, немецкие корни, по-моему, польские, немножечко цыганских, а остальное не знаю. Начала петь еще в раннем детстве для своих домашних, а профессионально и по-серьезному буквально 4 года назад. Ребята, это очень долго. Купите парик. Зиверт кем только не работала. Шила одежду, работала стюардессой, работала страховщиком, работала флористом, работала танцовщицей. Очень много кем работала. Зиверт живет с мамой, с сестренкой и с Мунишкой. Песня лайф. А лайфе? О жизни людей. Это такие маленькие, она собрана из маленьких наблюдений за жизнями людей, за их поступками и мыслями. Зиверт рост 168, вес пока что 50, но надеюсь, когда я сойду отсюда, будет 49. Я все люблю. Я люблю жизнь. Я люблю любовь. Я люблю музыку. Я люблю горы, ветер, звезды, луну, дождь, океан, животных, людей. Вот, ну, дорожка перевода, что надо прощаться. Всем спасибо за внимание. С вами была Зиверт, специально для Гламур. Пока.